Тяжелая игра, может, по счету кажется э, по-другому, но э, до забитого мяча хорошо, э, было непросто. И момент был у команды противника э, хорошо. Мы первым ударом э, с первого же стандарта забили гол. И потом, я думаю, уже хорошо использовали. То, что команде противника нужно было отыгрываться, немного раскрываться, во втором тайме это особенно явно было видно, и я думаю, после третьего мяча уже игра была сделана. У нас есть более важные задачи, чем заниматься местью какой-то. У нас есть цель, которой мы должны идти целенаправленно и, я думаю, не рассчитываться по старым долгам за нами есть группа преследователей, которых мы должны держать на расстоянии, это самое важное. Нет удовлетворения полного игрой, тяжело говорить о том, что бегут они, не бегут. Мне кажется, больше проблемы связаны с принятием решений и с быстротой мышления. Вот это, вот, мне кажется, основная причина. Потому что во втором тайме и бежала команда, и создавала момент и выбегала в контратаку. А в первом тайме, я думаю, была проблема слишком медленно мы передавали мяч, слишком медленно принимали решения, особенно в переходных фазах, когда можно было делать быструю атаку, ну и технический брак. Поэтому говорить о том, что есть полное удовлетворение игрой, я бы не стал. Нужно все-таки трезво оценивать. Да, счет хороший, счет комфортный, но играть мы должны лучше. Ну, настроение хорошее, есть отрыв, есть хорошее начало сезона. Поэтому на Волынь мы настраиваемся, понимаем, насколько опасен этот противник, настраиваемся хорошо. Вот, ну, игры уже сами покажут. В каком состоянии мы будем, насколько готовы к этой игре? Мы знаем, ну, как мы можем играть. Я понимаю, что Кравченко играет ключевую роль, особенно в построении игры, в том, как мы выходим из обороны, в том, как мы правильно структурно розполагаемся, насколько мы Насыщаем зону. Это все ну, очень важно. У нас нет игрока, который его заменит полноценно. Тот же Игорь Когут и Игорь Загальский – это игроки немного другого амплуа и других функций. Ну и, мне кажется, Андрей Анатольевич немного ну, расстроен, скорее всего. Поэтому, понятно, после счета 4-0 искать какие-то положительные моменты у своей команды. Тем более, они находятся в тяжелом турнирном положении не так просто. Вот поэтому я думаю, тут просто плохой эмоциональный фон был следствием такой оценки. Вот, но у них действительно нормальная команда, хорошая, поэтому я им желаю сохранить прописку в первой линии.